Милости Твоя, Господи, во век воспою, в роды, род возвещу истину Твою усты моими, За нереклые сил век милость созиждется, на небесеху готовится истина Твоя, Завещак завет избранным моим, клякся Давиду рабу моему, до веку готоваю семя Твое и созижду в роды, род престол Твой, исповедят небеса, чудеса Твоя, Господи, ибо истину Твою в Церкви святых. Яко кто во облацах уравнится Господи ви уподобится Господи, ви в сынах Божиих. Бог прославляем в совете святых, вели и страшен есть над всеми окрестными Его. Господи Боже сил, кто подобен Тебе, силен и си Господи, и истина Твоя окрест Тебе. Ты владычествуешь и державу и морскую, возмущение же волн Ты укрочаешь. Ты смирил и язвен на гордого, Мышцы и силы Твоя расточилась и враги Твоя. Твоя суть небеса и Твоя есть земля. Вселенную и исполнение я Ты основал Еси. Север и море Ты создал Еси. Фавор и Ермон о а имени Твоем возрадует Ося. Твоя мышца силою, да укрепится рука Твоя и вознесется десница Твоя. Правда и судьба уготования престола Твоего, милость и истина предыдите пред лицем Твоим. Блаженные люди, ведущие воскликновение, Господи, во свете лица Твоего пойдут, и о имени Твоем возрадуются весь день, и правду Твоей вознесутся. Яко похвала силы их Ты, Еси, и во благоволении Твоим вознесется рог наш. Яко Господне есть заступление и святого Израилева Царя нашего. Тогда глаголал Еси в видении сыновом Твоим, и рекл Еси, положи их помощь насильного, вознесох избранного от людей моих, обреток Давида раба моего, елеем святым моим помазах его, ибо рука моя заступит его, и мышца моя укрепит его. Ничто же успеет враг на него, и сын беззакония не приложит озлобить а его. Иссекот лица его враги его, и ненавидящие его побежду». И истина моя, и милость моя с ним, и во имени моем вознесется рог его. И положу на море руку его, и на реках десницу его. Той призовет мя, Отец моей святы, Бог мой и заступник спасения моего. И аз первенца положу его, высоко пачется царей земных. Век сохраняй ему милость мою, и завет мой верен ему. И положу век в века семя его, и престол его, яко дни неба. Аще оставят сыновей его закон мой, и в судьбах моих не пойдут. Аще оправдания мои осквернят, и заповедей моих не сохранят. Посещу же злом беззакония их, и ранами неправды их. Милость же мою не разорю от них, не приврежду воистине моей. Ниже оскверню завета моего, и исходящих от уст моих не отвергуся. Единую клякся святим моим, аще Давиду солжу семя Его вовек пребудет, и престол Его, яко солнце предо мною, и яко луна совершенно век, и свидетель на небеси верен. Ты же отринул Еси, и уничижил, негодовал и помазанного Твоего, Разорилась и завет раба Твоего, сквернилась и на земле святыню Его». Разорилась и вся оплота Его, положилась и твердая Его страх расхищаху его всеми уходящий путем, Бысть поношения соседом своим, возвысилась и десницу стужающих ему, возвеселилась и вся враги его, отвратилась и помощь меча его, и не заступилась и его в брани, разорилась и от очищения его, престол его на землю повергло и Умарилась и дни времени Его, облиялась и Его студом, доколе, Господи, отвращаешься в конец, разжется яко огнь гнев Твой. Помяни кей мой состав, и дабы в сою создал и сын и сыны человеческие. Кто есть человек, и же поживет и не узрит смерти, и избавит душу свою из руки адовы. Где суть милости Твоя древняя, Господи, ими же клялся и си Давидову истине Твоей? Помяни, Господи, поношение раб Твоих, еже удержах в недре моем многих язык. Им же поносиша врази твои, Господи, им же поносише изменению Христа твоего. Благословен Господь во век, буди, буди.